Здравствуйте. Приветствую. Как дела ваши? Обыденно. А ваши? Ну, тоже, тоже, ничего. Понятно. Чего сегодня нового? Чего сегодня нового узнали? Не знаю, только вышел. Еще ничего не узнавал. С работы пришел и вышел. Пообщился. Ничего. Вышел пообщаться. А -а -а. Можно один вопрос? Пап? Да, можно. можно. Уже уже мужчина взрослый? Ну нет, еще юноша. Почему? Ну вот... Это что Там за... же родились, да, получается? Да, родился. Ну вот. Вот я хочу к вам, как коллега, обратиться. А, а почему вот... Ну, вот, ну, вот ваши, ваши там эти граждане, получается, ну, вот, украинцы. Так. Всегда начинают... Общение с, грубо, с грубой формы. оскорбление, унижение, Смотрите, там все я, я не готов ответить за других, я готов за себя. Вы меня спросите, я за себя отвечу. Я же не знаю, с кем вы общались. Нет, нет. Ну может у вас есть какое-то там предположение, почему так не себя ведут, получается. По отношению к кому? К россияну? Ну вот. Я даже слова не говорю, они, они уже играют типа, там, там такой секой, такой там пятый-пятнадцатый. Честно, слушайте, хот... если бы я присутствовал при вашей беседе, я бы У меня же выходит, да, у меня же выходит план, что я из России, получается. Да, как минимум, если брать этот вот. факт, если брать этот факт. Я, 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 я... прям, я прям сразу нападаю. Смотрите, я вам аналогию проведу, можно? Так, может ну, конечно, можно. Может быть, понять будет так проще. Представьте, что чатрулетка была бы в 1941 году. Ну, представьте. Ничего, и... бы, ничего бы не изменилось. Да, и вот смотрите, э -э в Петербурге, в блокадном Ленинграде, который обстреливается немцами... от, нас от, нас, от нас бы ничего бы не изменилось. Нет, смотрите, смотрите, ну, подождите, немец, вернее, этот самый, петербуржец вдруг в чатрулетке встречается с берлинцем. У него флаг фашистский. У этого флаг советский. И как вы думаете, как бы петербуржец или как ленинградец из блокадного Ленинграда отнесся бы к тому, кто из Берлина к нему вышел на связь? Честно? Да. Я отвечу. Скажите. Они бы сказали бы, дайте, пожалуйста, нам воды. Воды. Так. И хлеб. И и еды завести. И больше ничего. То есть немцу то, что он бомбит, они бы простили, сказали, дай нам просто пожрать и все. Да, и воды. Офигенно. Ну все, принимается. Понятие, ну, все, принято. Задавайте другой вопрос. Я от вас ответа. А, почему? Ну, страна ваша напала, она агрессор, она напала на нашу страну. В наших в семьях много погибших, косвенным или прямым образом, разбитые города, семьи, отжатая территория, инфраструктура и так далее. За что же вас, вас любить? Вам теперь доказывать надо, даже если вы за Украину, вам надо доказывать, что вы за Украину. И вы нормально тих, относитесь. Киев уничтожен. Конечно, по больнице Ахмадет, ракета прилетела. Люди пострадали. Это не то. Не то. А как должен быть уничтожен? Это, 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 это что? прилетело там и... ага. там при, прилетело ваше, то есть не ваше, а, а наша, американская. Я понял. А упала. зачем? А зачем наша стрелять по стрелять в Ахмадету? Нет, они пытались сбить. А сбить что? И, сбить что? На... А, хорошо. Сбить что пытались? Архивы. А вы зачем по Киеву? Нас... А, вы, а вы зачем по Киеву стреляли? Чтобы что? Не по Киеву. А себя. куда стреляли? А по, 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 по заводам. А зачем по заводам стрелять? Ну, чтобы вы не стреляли. А, -а, -а так это война начинается. вы Для нас противники, агрессоры. Вот, ответ, вот и ответ на вопрос. Вы же не, не вы, шарики вы... воздушные не посылаете. Пожалуйста, подождите. Жди. Вы воевали с Луганском Донецком с 2014 -го года. Это, 14 -го не, это года неправда. Я сам из Донецка, никто со мной не воевал. Я дончанин. В 2014 году подло зашла Россия без опознавательных знака. Я констатирую этот факт. На усмирение этой всей Нет. Аравы Украина бросила силы. И вот. никто с Донецком не вы воевал. Не правы. Вы не правы. Я могу быть не прав с вашей точки зрения, правы. но только я дончанин и я это все видел. А, а вы я... не видели. А я, в Луган... а, я... а я в Луганске был, общался Когда? Когда с ополченцами. Были? Когда были? Откуда ополченцев оружие? 20... 23-й год. Хорошо, откуда ополченцы? Хорошо, люди, я не понял. Кто, кто, такие ополченцы? Луганские ополченцы. Кто они? Кто эти люди? Люди гражданские. Которые взяли оружие? Луганские. Которые взяли оружие? Да. А как они взяли? 14-го, 15-го, 16-го, 17-го, 18-го. Я понял. Я понял. Как, понимали. вы считаете, как, вы 15. считаете, как вы считаете, если у вас в России гражданские возьмут где-то оружие, кто они для вас будут? Ну вот у вас в Крокус-сити-центре завалили кучу людей. Пожар. Там люди были с оружием. Кто они для вас? Там были террористы. А как вы их определяете? А приехавшие. Правильно, и эти приехали. С оружием. Наши увидели, Никто что не ходят не с оружием. Там были, там, там были мирные жители. А эти тоже? Так как? Они мирные или с оружием? Я что-то не пойму. Оружие вы им предоставили. Как это мы им предоставили? Когда у когда нас на их агрессию, они захватили вас оружие. А, захватили незаконно забрали. Часть, часть, часть захватили а, ударство. А, а, я понял. То есть они захватили, они захватили оружие незаконно. Часть, да, да. Часть и оружие. То есть Все. люди, люди они были, я против, я против, я против они, нашего. Они переворота. против переворота. Они против переворота, гражданские захватили незаконное оружие. Как вы назовете тех гражданских, которые в России незаконно захватят оружие? Как вы их назовете? Ну, вот те же таджики. И как? Ну как, вот в, Крокус такого Сити... в Крокусе... Ну, такого не Подождите, в Крокус Такого не Ну, в Крокусе люди гражданские ну, ходили с оружием. В приехали, приехали террористы уже с оружием. Нигде они его не, не захватывают. А как, откуда оно, оно их появилось? Что в России можно как-то оружие просто так взять? Знаете что, и у вас такое можно сделать. Не-не-не, вы про Россию расскажите. Что, в России можно как-то оружие так взять? И у нас такое можно сделать. Я понял, есть, у нас... так, так и везде можно сделать. А, то есть в России. Так же везде можно сделать. Да, можно. Получается, любой гражданский. Есть, есть везде есть, подпольное продажное оружие. Все, отлично. То есть человек, купив подпольное оружие или взял где-то гражданский, как вы его назовете? Кто он И сделал тиран. Да. Он террорист Все. будет? Правильно, он террористом будет. Да. Вот и точно так Луганские, те люди, которые взяли незаконное оружие, террористы. Против а в Луганске провели референдум против Украины за Россию. Референдум? Давайте поговорим про референдум. Про оружие мы пришли? Давайте Как вы думаете, вот у вас проходят референдумы в России? Проходят. Как вы думаете, как долго подготовка идет к референдуму? По-разному. Ну, примерно, скажите. Месяц, два, три, полгода, год. Зависит, нет, нет зависит еще от, от... Скажите от любую, любую, любую цифру, скажите. Сколько, как долго вы готовитесь к референдуму? Месяц-полтора. Месяц-полтора. Как вы думаете, сколько готовились к референдуму в Донецке и Луганске? Два. Нет, нисколько. Да, Два месяца. Два месяца. А когда же провели они его? В Крыму делали за месяц. За месяц провели. Да вы что? А кто финансировал? В Крыму. Крыму, Крыму Окей. да. Окей, кто финансировал референдум? Вы знаете, что референдум равно Стоп. Вы знаете, что люди ходят. Мы, мы только мы представили безопасность. Сегодня. Подожди, я понял. Смотрите, люди работают в комиссиях, агитаторы должны ходить. Выборные участки должны кабинки собрать, охрану должны обеспечить, людей уведомить, даже бумажки напечатать и где-то разложить по ящичкам. Кто это все оплатил? Никто. Поставили баннеры и все. В смысле как баннеры? А как, бюллетени кто печатал? А баннеры кто... А баннеры А, так подождите, Москва оказывается влияла на это все. Москва деньги давала. Не влияла. А а, подождите, подождите, как это так? это называется прямое влияние на выборы. Безопасность. А, Причем здесь безопасность? Я про деньги. Кто оплатил выборы эти? А вы? Москва выделила деньги. Ага, все понятно. Вот вы сами на свой вопрос ответили, не было никаких выборов. Москва а, деньги. типа типа купили, да, получается? А, купили, вы, получается. Же, вы же сами ответили на этот вопрос. Неправда. Хорошо, давайте так, предположим, в Воронежской области сейчас соберутся и проведут референдум на украинские деньги. Украина завезет чемодан денег, проведут выборы и скажут, что Воронежская область это Украина. Как вы к этому отнесетесь? Не завезет. Не, не завезет. Не, я же вам гипотетически говорю. Можно было бы... А это, это, даже, это можно... Даже делать. не так. Это можно Она делать. даже пенсии не платила людям в Луганске и Донецке. 2014 -го года. Подождите, я вам другой. Жаба вопрос. давила. Я понял, жаба давила. Я другой. Они, они, они через я собой. Понял. Я понял. Смотрите, я другой вопрос задал. Если бы прошли выборы в Воронеже, которые профинансировала Украина за отделение Воронежа от России, как бы вы к этому отнеслись? И как бы заху послали. То есть вы не признали их, правильно? Где бы нельзя я бы? Вы В смысле, подождите, ну, взяли, нашли там 100 человек, не, дали не, деньги, не сняли картинку, сказали, 100 человек проголосовало, все, вот выборы, теперь область. Не И пройдет. Почему? Такого не будет. Почему не будет? Ну, я вам рассказал, если бы так случилось, как бы вы к этому отнеслись? Нет, так не будет. Ну, давайте предположим, что было бы. Мы не вы. Мы за деньги не, не продаемся. Так как не продаетесь? Если вы крымчанам завезли бабки, они продались. Мы ну, оплатили ну, те или иные услуги. А всего лишь. С каких делов вы Бумагу! Бумагу! У вас что? Там. У вас в бюджете было заложено это все, оказывается? Или откуда деньги взялись? Нет. А откуда деньги? Вы же знаете, у государства есть бюджет. В бюджете должна быть строка на выборы. А вы откуда деньги взяли для выборов в Крыму? Мы приехали, сделали им безопасность. Я же про деньги. Они уже сами захватили. Я понял. Захватили, захватили Хорошо, а они захватили да. куету, да. А я же про деньги. Деньги кто оплатил? Россия оплатила. Там, вот... там они взяли деньги. Где там? Где захватили. Где? В, этом, этого, а, в банке есть, этого банки взяли, то есть они взяли незаконно деньги. А, вот, приват, вот понял. То есть они ограбили Приватбанк. Такое себе волю. А как На, Национализировали наци, его. Вот. А, национализировали А какое имели право? Полное право имели. То есть можно в, в России прийти в любой банк, взять его ограбить и сказать, я его национализирую. Не в России. А Не я... В России. А в России. В Крыму. В Крыму, Крыму сбежали все. Кто? Сбежал все. Мэр, мэр, за мэра. Куда сбежал? Куда сбежал? Они предали, они до сих пор. Они сидят до сих пор. Они сихали. Куда? Они сидят. Они, они сидят. Аксенов до сих пор сидит. Что такое Нет там никого. Нет Аксен... там никого. А Аксенов где сейчас находится? Аксенов? Ага. Вот Уже вот в России. Али... А ты Али же, он сбежал? в России, а не в Крыму. А, он в Россию сбежал. Он сбежал. Он а, сбежал. А, а, все понятно. То есть предатели. Ну, Россия, наверное, Но. типичное российское предательство для вас это, наверное, офигенно. Так зачем тогда тут выбор, если вы все покупаете? Нет, я не понимаю, я говорю, что я он взял и сбежал. Не Кто сбежал, другой сбежал, Этот сбежал. Все, все сбежали. Что делать? Все. Скоро вы разобрались. Будете все. бегать. Все бегут и вы побежите. Чао да, побежите еще как. Канал Папа Радио. Подписывайтесь, лайки обязательно. И у нас еще запасной канал есть, Тато Радио. На него тоже подпишитесь. А еще можно донатить. У нас тут он есть кодики. Все работает. Все. Помогайте и каналу, помогайте и на дроны, и на ВСУ. Мы собираем и денежки ваши от нашего канала и от вас, как от зрителей, направим нужное русло. А кто захочет просто канал поддержать, напишите на поддержку канала. С удовольствием потратим и улучшимся. Пошел дальше.